Нам посчастливилось не так давно побывать в гостях у твоей бабушки. Она показала, где хранит свой заветный холодильник, где хранит свою косметику. Поставщик этой косметики в холодильник Эдиты Пехи – это ты. К 8 марта уже приготовил пополнение в холодильник? Нет, хватит косметики. Хочешь что-то более оригинальное подарить? Потому что человек уже то есть, Возраст такой, когда подарки должны быть не столько дорогими, не столько там полезными, сколько какими-то вот творческими. Не так давно ты стал дядей, ты артист гастролирующий, дома бываешь не так часто. Но есть у тебя уже те обязанности, как дяди, которые ты выполняешь? Я хороший дядя, я финансово помогаю. Потому что я понимаю, что сейчас моей сестре некогда работать. Вот муж ее. А супруг, отец, он обучается сейчас, да, и поэтому я с радостью помогаю финансово. Памперсы я не меняю сразу, скажу не мой стиль. Твой подопечный на голосе Краины Арсен Мерзен совсем недавно развелся с женой. И теперь они вместе с Тони Матвиенко. Ты как отреагировал на эту новость? Вот, я помню Тони Матвиенко и я почему-то был уверен в том, что так оно и произойдет. То есть любой а, честный мужчина должен так, развестись с женой, если у него какие-то чувства появились другой женщине. Вот, и поступить именно так, как поступил Арсен. Ты хочешь сказать, что ты знал об этом романе еще во время «Голоса страны»? Время «Голоса» нет, но я же приезжаю в Киев. Вот, я видел как бы эти взгляды, вот, и так далее. Я понимал, что что-то изменится.